Мама! Нихуя себе, блядь. Давай остановимся, нахуй, посмотрим, что он вообще там живой, нахуй. Кого ты видела? Кто за окном? Это моя слеза. Красивый небосвод, все небо синее. Оба, блядь. Я говорю, не подходит кардан, нужно одно крепление переваривать. И не подходит балка задняя, нужно... Есть отверстие, но нету... Нихуя! Да не, жги, давай, догоняй его, давай! Жги, давай! Хуя ты, пидорас ебаный! Давай! Нихуя! Все, давай, здесь жги! Загоняй! Ну все, пиздец! Разобьем. Где мы его покупали или когда, я не помню. Стоп! Блядь. Алла. Ух, сына. Не задавал таких глупых вопросов. Хорошо. Если у нас получится, мы можем рассчитывать, что часть вашего
драгоценного времени вы будете тратить не только на развлечения. Пиздец, блядь! Сука. Дебил, блядь, ёб твою мать, блядь. Чё, вообще ёбнутый, блядь, напрочь, нахуй, или что, блядь? Это вези себя. Ты что, бля, бухой был, что ли? О, бля, вот Ебать, Поверните налево. нихуя себе, блядь. Паша, проезжайте, попрошу, пожалуйста. Ты чё, охуел?